Далее новости культуры. В Театре Камала возрождают традиции музыкально-поэтических спектаклей, основанных на творчестве национальных классиков. В этот раз представители нового поколения обратились к стихам народного поэта Хасана Туфана. Они были написаны в первые послевоенные годы. В роли постановщика выступил начинающий режиссер Айдар Забаров. К слову, это уже не первое обращение к классике. Его режиссерская работа «Собачье сердце» была представлена на летнем фестивале «Навруз». Подробнее в материале Дмитрия Пивоварова. Идея создания цикла поэтических спектаклей по творческому наследию классиков принадлежит главному режиссеру Фариду Бекчентаеву. Забарову были предложены Хади Такташ и Хасан Туфан. Выбрали второго как источник особого вдохновения и словно неизведанную планету поэзии. Есть у Хасана Туфана разные периоды жизни, и вот это 16 лет, с 40 по 56, это, мне кажется, самый такой период тяжелый, сложный его период. Первые шаги в предлагаемых обстоятельствах – процесс таинственный и непредсказуемый. Нужно освоиться в декорациях трансформера и почувствовать себя в одежде заключенных. В тюремных стенах идут диалоги Хасана Туфана и молодых творцов, оказавшихся в неволе. Посвятил непростой судьбе еще Луизе Салиаскаровой, его супруге. И в основном у нас будет завязано все отношения между Хасаном и его супругой. Разлука, да? Да, разлука. Она... Как известно, после реабилитации Хасан Туфан возвращается к своей жене, но она не дождалась его ровно год и ушла на тот свет. Четверокурсник ГИТИСа, студент режиссерского курса знаменитого режиссера Сергея Женовача Айдар Забаров ставит спектакль, который войдет в репертуарную афишу малой сцены. Женовач привозил свой курс на прошлогодний Навруз, где казанцы увидели спектакль Забарова по пьесе Михаила Булгакова «Собачье сердце». Через его стихи мы узнаем его прошлое, что с ним вообще происходило. Не громко говорит, не кричит. У него все с умом. Он думает сначала, потом только говорит. В качестве саундтрека с творчеством Хасана Туфана и Туфана Минуллина будет соседствовать музыка немецкого композитора и пианиста Нильса Фрама и американского электронщика Николаса Джара. Дмитрий Пивоваров, Роман Фенин, телеканал «Эфир».